давай. Ой, ёб твою мать. Ой, блядь, айс. Ну давай. Давай, вывези меня куда-нибудь на нормальную дорогу. Давай, пошел. Давай. Хорош. Молодец. Правда, я там не знаю, как нам домой ехать. Мы же все время там как-то по кругам ездим. Опа. Оп. Есть. Еще разок. Не, Асюш, там не бесполезняк. Я не вижу ничего. Да блин, тут очень скользко, зайка. Тут у меня эти колеса вообще не держат. Дальше я не знаю, куда ехать. Вот в чем дело. Ну пиздец, блять, уже не то, что цикл... А, ну вот ладно, там какие-то есть обозначения. Давай посмотрим. Надо же шибник. Ну, блин, там будет жопа. Ну, поехали. Давай. Блин, вначале одним коленом приложился, теперь другим. Да. Давай. Еще был бы Гармин, я бы хоть смотрел на дорогу. А так дороги не видно, ничего не видно. Едем с тобой. Так, на шару чисто. Кстати, мы здесь с тобой ездили, мы здесь, по-моему, обломались как-то. Давай, Сюш, давай. Так, вот. Давай по знакам. Ага, давай, пошел. Хорош. Давай. Затащи. Я не врубил передачу. Давай. Вот. Давай. Отлично, молодец, Асик, молодец. Умничка. Все. Все, можно не гнать. Молодец, хорош. Красавчик. Оп, отлично. Так, на Шлюбник приехали, ага. И там будет нам... Оп, камни летят. Поджоп. Так, аккуратно тут. Аккуратно. Так, туда, направо. Направо поворот. Когда вот сюда. Ага. Хорош. Оп. Только на камни не падать. Давай, Асюнок, давай. Фу, вот ты сейчас хорошо проехал. Так, стоп. Так, вот тут тоже мягенько. Давай, тут будет неплохо. Стоп. Ась, не гони. Не гони, мне не видно. Камни. Так, стоп. Не, я... Подожди. Оп. Красавчик. Асик, давай. Оп. Хорош. Смогли, ага. Так, стоп. Фух, это было стрёмно сейчас. Блять, это на гревеле, конечно, таким заниматься. Так, стоп. Стоп, я там не знаю, что. Подожди. Там мне не видно, Айс. Айс, не гони. Не гони. Я тем более в шоссерских ботинках. Не гони. Нет, за оленями мы не гоняемся. Стоп. Фух, бля. Подожди, Айс, я что-то охуел. Не, прямо. Бля, листья пиздец скользкие. Тихо. Не, блядь, на гревеле такие приключения в жопу. Давай, затащи, буксую, пиздец, давай. Так, хорош, блядь, был бы сверху, чуть-чуть. Тихо, не спеши, спуск не спешим.
Потому что я в жопе. Откровенно. Так, тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, блядь. Так. Тихо, спокойно, тихо, спокойно, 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 спокойно. Не тяни, не тяни, не тяни. У меня просто тут никакого сцепления нету, блядь. Давай, давай, ну нет, Айс, не сейчас, потому что я остановиться не смогу. Ну нахер такие приключения. Так, тихо, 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 ветки, подожди, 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 подожди. Мне бы тут... Тихо, блядь, вот. Хорошо. Фух. Давай, давай, давай. Да, молодец, молодец. Так, что ты там перепрыгиваешь? Так, Асик, не гони, не гони, не гони, не гони, не гони, не гони, не гони. Бля, не гони, говорю тебе, не вижу ни хера. Хорош, хорош, там внизу вообще красотень. Видно реку, видно противоположный берег. Блядь. И сейчас, не дай бог, какой-нибудь сраный олень пробежит, и Айс за ним побежит, дернет. Здесь мы на МТБ по сухому летели вообще только в лед. А на гревеле... Так, стоп, стоп, подожди. Да, все правильно. Все правильно, ага, ага. Так, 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 оп. Близок. Тихо, тихо, Айс, падаю, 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 падаю. Все, не упал, не упал. Так, давай через корни протащи. Протащи, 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 протащи. Хорош, блядь, чуть-чуть. Так. Здесь будем падать сейчас. Абсолютно железно. Но я знаю, что это последняя жопа на сегодня. Вроде как. Так, здесь мы успешно прошли. Ага, вот здесь я наебнусь сейчас, стопудово. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. И не разогнаться-то особо. Так, хорош, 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 хорош. А у меня этот фонарик на полную херачит, по-моему. Гармин-то уже все. Так, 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 так. Давай, вот здесь аккуратно. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Меня не отправь. Хорош, хорош. Так, поленочка, поленочка это. Давай. Молодец, молодец. Давай, пошел, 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 пошел. Хорош, хорош, хорош. Так, вот этот полен тоже не надо. Давай. Хорош. Так, а тут что за горка? Чуть не понял, не помню. Давай. Давай, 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 молодец, зайка. Все протащил, где надо. Не торопись, не торопись. Хер его знает, какой она длины. А мне надо, чтобы ты до конца меня довез. Давай, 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 давай. Только на осевой тяге, потому что у меня сцепления вообще нет. Давай. Хорош, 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 хорош. Вообще молодец. Айсик молодец. Так, прямо, сейчас прямо. Айс, прямо, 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 прямо. Молодец. Если любитель направо свернуть. Так, я тут мельчайшую передачу. Так, стоп. Хорош. Объехали. Давай, давай. Такой туннельчик здесь. Блять, слева крапива, справа шиповник. И кусты сверху какие-то еще страны. Так, а нам надо было... Вообще нам надо было сейчас. Ну ладно. Еще немножечко шиповника. Отлично. Давайте в рожу шиповника. Отлично. Отлично. Так. Давай, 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 давай. А интересно, куда мы сейчас приедем? Главное, чтобы не по кругу. Ну, вроде